Значит, мы исходили в своей работе из сложности применения традиционной аналитики к Путину и его окружению, поскольку это крайне, повторюсь, закрытая группа лиц. Мы мало что знаем о внутренней кухне политического процесса, и как бы, если вы знаете, во времена Холодной войны существовала такая на Западе полупародийная наука кремлинология, когда в силу отсутствия объективных данных брались фотографии членов политбюро на мавзолее, анализировалось, кто на каком расстоянии друг от друга стоит, там, с каким лицом. Вот. Прогнозы эти были, мягко говоря, астрологическими, вот, поэтому мы решили найти какой-то иной путь и решили отталкиваться от того, что мы знаем, что нам известно. А известна нам биография этих людей. Мы знаем какие-то вехи их жизненного пути, мы знаем, как они познакомились с Путиным, что их объединяет и какие, скажем так, черты общие может носить этот режим как коллективное явление. Вот. Исходя из этого, мы Можем констатировать, что российский режим, он носит характер прежде всего либеральной диктатуры. Он с самого начала балансирует между либералами и националистами, которые представляют для него угрозу, пытаются угождать и одним, и вторым. Единственной целью, судя по всему, существования этих людей является статус-кво, их контроль над финансовыми потоками да, с целью личного обогащения и спокойствия. Исходя из этого, внешняя политика полностью подчинена внутренним целям. И для этого же служит массивный аппарат СМИ, да, на который они опираются, поскольку идти путем каких-то экономических преобразований толкать Россию вперед, они не в состоянии из-за собственной некомпетентности. Вот. И этот режим уже демонстрировал неоднократно способность к притворству, к мимикрии политической, к, к способ, ну, способность лавировать и маневрировать в сложных, в сложных обстоятельствах. Если говорить о вот этих Журналах, да, между либералами и националистами, в которые Путин всегда боялся попасть и всегда старался, старался их избежать, э, то в свое время рокировка с Медведевым преследовала цель угодить либералам. Э, она была успешной отчасти, то есть удалось пустить пыль в глаза Западу прежде всего. Э, но либералы внутри России на это не купились частичная демократизация какая-то поверхностная, косметическая привела только к росту протестной активности. Да, вы помните все эти массовые демонстрации. И, видимо, было принято решение о переходе к другому сценарию. Путин вернулся, вернулся в какой-то более ожесточенной форме и он стал понимать что если выбирать между националистами и либералами то националисты для него опаснее поскольку либералы они э, ну, они беззубы они не способны на агрессивные действия они погрязли в каких-то личных амбициях да и противоречиях и они даже если они могут вывести людей на улицы они никогда не толкнут их на решительные действия националисты намного серьезнее намного опаснее они никогда э, ну, они всегда считают Путина недостаточно радикальным, недостаточно суровым, как бы попытки играть в либерализм с Медведевым им не понравились, поэтому он закономерно пришел к ситуации, когда если он не может купировать эту угрозу справа, да, угрозу националистов, что он может сделать? Он может ее возглавить, то есть он может стать самым националистичным националистом, да, как кто-то метко выразился, национализировать национализм. Вот. Поэтому в плоды этой политики мы и пожинаем сейчас, и это, эти действия, они его загнали в такую, не то чтобы в ловушку, а в сложную ситуацию, когда он как бы схватил волка за уши и не знает, что с ним дальше делать, то есть отпустить боится задушить не может. Вот. И э, он возглавил эту, возглавил эту националистическую эйфорию, но э, он не может больше подбросить ничего, в этот, ну, не может подбрасывать в этот костер какие-то новые внешнеполитические успехи.